回身闪避拉开距离，趁现在去顶乱屏风之锤，一锤带走，实施10万年魂环. На тему битвы Тансана и темного бога тигра уже было целых 2 видеоролика. Там мы детально разобрали силу тигра, его способности и само сражение. Но чем закончится эта битва Тансана? Сможет ли он победить этого злобного зверя возрастом 60 тысяч лет и получить кольцо на молот? Конечно, такого не будет, чтобы тигр сожрал Тансана, поглотил его божественную силу, стал невероятно крутым, а потом пошел и захватил весь континент. Хотя, согласитесь, звучит довольно интересно. Это был бы абсолютно неожиданный поворот, но в оригинале тоже все очень захватывающе. После того, как темный тигр смог отбить трезубец своим защитным навыком, Тансан, конечно, был немного озадачен. У тигра был защитный навык, немного похожий на золоченую статую Сяову. Разница лишь в том, что этот щит немного слабее, но не сковывает движения, а действует дольше. Тигр также выпустил крюк на спине и вместе с навыком божественной защиты смог отбиться. Но стоит отметить, что он еле отразил удар трезубца. Защитный барьер пошел трещинами и развалился. Осознав силу противника, Тансан взял инициативу на себя. Трезубец морского бога вернулся в его правую руку. В воздухе развернулись кольца золотого света. Больше не сдерживаясь, Тансан наконец-то использовал 13 золотых алебард. Кольца навыка нефиксированная буря окружили тигра. Он не мог устоять против божественной силы. Даже Бибидун 99 ранга не могла справиться с первым навыком трезубца. В такой опасности тигр наконец раскрыл свою сферу. Золотые кольца исчезли, но даже в этом случае смогли задержать бога тигра. Тансан бросился вперед. Он активировал второй навык трезубца – тысячелетнее пространство. Белые волны полностью заблокировали сферу тигра, не давая ему атаковать. В ответ бог-тигр выпустил свою грозную способность, называемую громом темного бога. Он слил воедино свою силу зла и тьмы, а затем взорвался ужасающей мощью. В этот раз он не мог выдержать второй навык трезубца и был отброшен в сторону, повалил много деревьев. Он тяжело дышал, его золотые молнии, казалось, вот-вот исчезнут. Тансан взял трезубец в левую руку и пошел прямо к тигру. Тот сопротивлялся, с рычанием бросился на Тансана. Трезубец морского бога указал вперед, и из оружия вырвался яростный вой, который превратился в ужасающий световой луч и ударил в огромное тело темного бога тигра. После этого Тансан использовал первый навык кости лазурного буйвола питона – небесный коготь замедления. Это мощная сдерживающая способность, против которой физическая защита неэффективна. Будет нацеливаться, преследовать одного или нескольких противников без звука и не может быть отслежен. Этот навык 100-тысячелетней кости был направлен прямо в тигра. Однако его черный крюк вонзился в коготь замедления и смог его расколоть. Тансан совершил 2 ошибки, и тигр воспользовался этим. Он выжидал время, когда Сан использует свои сильные навыки и потеряет часть духовной силы, а после этого контратаковал. Второй момент – тигр был знаком со способностями обезьяны Титана и буйвола Питона и мог их легко отразить. Тансану не стоило их использовать. Тансан и темный бог тигр были противниками чрезвычайно умелыми в уловках. Тансан потерялся из-за незнания способностей своего врага. Потеряв много духовных сил, Тансан положился на ментальную защиту. Его фиолетовый духовный свет выстрелил прямо в тигра, но только разрушил его защиту. Темная дыра, выпущенная тигром, стала затягивать Тансана. Все вокруг почернело. Тансан только чувствовал, как его тело бессильно мягко парит в воздухе. Еще больше его поразило то, что колебания его духовной силы становились все слабее и слабее. Очевидно, происходили какие-то странные изменения. В этом темном мире он хотел использовать свет морского бога, но клеймо трезубца на его лбу внезапно больше не реагировало. Его умственная сила также была полностью подавлена. Тансан сначала немного запаниковал. В этом темном мире тигр стал маленьким, но и Тансан выглядел на 6-7 лет. Золотой трезубец лежал на земле рядом с ним, а его текущая духовная сила также уменьшилась до того момента, когда ему было 6 лет, и он все еще не прорвался через первый уровень. Даже 2 его духа, молот чистого неба и сине-серебряная трава, не пробудились. Все, что у него было, так это таинственный небесный навык из прошлой жизни. Но и тигр также вернулся в детство и имел те же ограничения. Прозвучал странный голос: «Добро пожаловать на арену жизни и смерти. Только смерть одного из вас может положить конец этой битве, и он сможет покинуть это пространство». Стало понятно, что смерть в этом пространстве будет означать смерть в реальности. 6-летний Тансан положился на шаг призрачной тени. Атаки маленького темного тигра были куда слабее, чем раньше, но если бы Тансан был обычным 6-летним ребенком, их хватило бы для победы. В итоге в этом темном пространстве Тансан победил детеныша тигра с помощью арбалета Джуге. Пространство раскололось, а тьма сгустилась.
Когда Тансан снова твердо встал на землю, то уже вернулся Великий Звездный Лес. Вся его утраченная сила вернулась. Трезубец также спокойно лежал у его ног. А недалеко от него, на гигантском трупе темного бога Тигра, плавала странная жемчужина. Эта жемчужина казалась совершенно темной, но излучала голубоватый блеск. Тансан хотел ее заполучить, но не успел схватить, и она исчезла вместе с темной дырой. Глядя на труп тигра, Тансан вздохнул про себя. Этот могущественный духовный зверь слишком поразил его. То, что он изначально считал простой битвой, превратилось в борьбу за выживание. Этот духовный зверь действительно был слишком силен. К счастью, ни у кого не было духа темного бога тигра. Он надеялся, что его духовное кольцо принесет ему еще больше пользы. Тансан в конце почувствовал тихий страх. Особенно его поразила последняя способность – темное пространство. Ну а дальше Тансан успешно поглотил кольцо. Эффекты от него были поразительны и улучшили все атрибуты Тансана. Духовная сила выросла с 93 ранга до 94. Спасибо большое за просмотр. Напишите в комментариях, что вы думаете об этой битве, и интересно ли вам будет узнать о 5-м и последующих кольцах Сана на молоте. Подписывайтесь на канал и всем пока.